Всем привет, друзья! Продолжаем проходить игру под названием Alone in Windstorm. Одинокий в шторме, одинокий в буре. Правильнее, наверное, будет в буре. В снегу, в метели, в морозе и всем этом подобном в минус 36. Вот, почти опять уже замерз. Приходится все время греться возле костра. Костер только и спасает каждый раз. Так, ну и аптечка, конечно же, тоже бывает иногда спасает. Придется, скорее всего, сейчас вот и воспользоваться, чтобы не околеть, потому как у нас сейчас вроде как даже ночь. Ну, не совсем ночь, но поздновато уже. Не знаю, даже сейчас еще как отсюда вот выбираться. Надо как-то выбираться. Везде волки воют. Фиг его знает, что и делать. В общем, мы сейчас, получается, в порту. Я прям на каком-то вот судне обыскал все судно. Там внутри, в общем, много всяких ящиков было. И все их обыскал. И, в общем-то, кое-что нашел. Ну, кое-что, это, в общем-то, все мелочи, птички такие там, ну, припасы немного, патроны вроде немножко нашел даже. Ну, в основном барахло не сильно нужное. О, тут еще что-то осталось. Так. Ну, вот странно, не везде... Не всегда они лутаются. В конце прошлого видео у меня, в общем-то, главный герой чем-то, короче, заболел и застыл, перестал вообще реагировать на что-либо. И еще у меня была проблема с факелом. Он зажигался и сразу же ну, сейчас опять та же самая фигня. Почему-то у меня зажечь факел, как бы зажигается факел по кнопке огонь. Но и потушить почему-то тоже установлено, походу, на Mouse 1. Но в управлении у нас есть только осветительный прибор. Не знаю даже, как с ним взаимодействовать, с этим факелом. Непонятно. Почему он тухнет. Ну и при каждом вот таком использовании, получается, у нас спички расходуются. Вот. Ну и непонятно, в чем дело. Кто в курсе, напишите об этом в комментариях. Ну, а сейчас, в общем-то, у нас есть задача. В старом путепроводе была диспетчерская с радиоустройствами. Может, там что-то найдется. В общем, нам нужно найти детали и устранить поломку сломанного радио, которое у нас на метеостанции. Так, ну и вот надо как бы найти вот это место, где обведено кружочком. Но вот пока что я не нашел это место. Ну, то есть там, скорее всего, это путепровод. Старый путепровод. Но где он в точности непонятно. Поэтому я все еще в поисках. Так, в общем, побродив по округе, я надеюсь, на видео будет видно. Вот тут северное сияние. Так, и, в общем, я нашел вот дом какой-то. Но для начала я ж пришел вот
к этой вышке, которая, ну, ближе к, получается, к порту, ну и железной дороге. Ну, приблизительно. Потому как я... Ну, здесь все приблизительное. Сложно сказать, где что точно, пока что непонятно. Вот тут вот закрытая лесопилка. Ну, очень возможно, что нам сюда и надо было. Что за... Что это за звук был? Блин. А. Что это там такое? Довольно-таки большое. Так, блять. Что это нафиг такое? Олень? Что-то бегает. Я найду этому применение. На всякий случай залезем наверх. Темно еще, блин. Что-то бегает рядом. Вон. Ну, скорее всего, все же это олень. Тем более он не нападает. Попробуем его завалить. Или нет? Нет, пока не буду. Пойдем посмотрим, что у нас тут на лесопилке. Вот такой вот тут вид офигительный. Не знаю, надеюсь, видно хорошо на записи будет. Немного повысил еще яркость и контрастность. Ну, надеюсь, сейчас точно будет хорошо видно. Ну, в общем-то, сейчас, по сути, ночь. Сейчас, ну, вот 10 часов. Но у нас светло теперь. Да, это олень. Это, ё-моё, олень. Да, с факелом, конечно, проблема. Был бы факел, было бы... Отлично бы было. Можно, конечно, новый сделать. Попробовать. Сейчас попробуем. Так, факел. Для этого нужно Надо развести костер. топливо. У нас его нет. Так, а тут какие-то станки. Ящик. Походу нельзя посмотреть. Видимо, закрыт. Да. Как будто бы у меня патронов много, блин. Ну, хотя бы древесина.
О, смотри-ка, я молоток нашел. Что-то еще, вот канистра. Пустая. И походу молоток. Это не тот. Но я знаю, что можно найти молоток где-то. Ну, я видел в обзоре. Сейчас, походу, мы еще и оленя. Возможно, зафигачим. Посмотрим. Так, наверх можно забраться. Смотри-ка, что-то, походу, тут есть. Попробую разобраться с факелом. В общем, я пытался найти решение этому факелу, но ничего не получилось. Он все равно тухнет. Как бы он зажигается на левую кнопку мыши, и тушить тоже почему-то на левую кнопку, поэтому походу и он тухнет. Но раньше как бы было не так. Было потушить было на другую кнопку. Мне просто интересно, что это. Это олень или что? Или два оленя? Эй, ты кто? Оно убегает. Что ты такое? Кажись. Может, кабаны? Хотя кабаны обычно нападают. Когда защищаются вроде как. Ну, скорее всего, это олень. Или лось, я не знаю. Пока что вернемся к лесопилке. Посмотрим, что там. Хотя я там уже осмотрелся. Ну, на верхнем этаже вроде что-то есть. Надо проверить. Вот такой вот вид. Да не знаю, как будет видно на записи, но это красиво. Я все еще удивляюсь, как могли сделать на движке сталкера такое. Просто офигеть. Это, круто, очень круто. При том, что мне удалось настроить под свой комп эту игру. Она работает вполне таки нормально. Нет каких-либо сильных таких скачков FPS. Ну и бывают места, конечно. Но все довольно-таки хорошо. Я так скажу. Так, ладно. Сейчас погреемся и пойдем в лесопилку. Итак, уже прожито 3 дня. Похоже, что время уже сменилось немножко. Да, 12 час ночи. Ну, не 12 час, а просто прям 12 часов ночи. Так, ищем. Что-то ищем на лесопилке. Так, сюда я забирался уже. Сейчас давай еще раз заберемся. И что-то вроде я здесь видел. Так, жаль, у меня нет осветительных приборов других. Вот хреново, что вот этот вот фонарь не работает.
С факелом ничего не получилось сделать. Банка канифолий только нашлась. Что, и все здесь? Ничего больше? А, да, кстати, я же порох находил. Думаю, стоит попробовать сделать что-то из пороха. Сварганить. Может, ну, гильзы у меня тоже вроде собрались уже. Попробую их что-то с этим сделать. Крафт. Так, вот здесь нету ничего по крафту каких-то патронов. Вот есть гильзы оружейные и калибр 7,62. О, кстати, у меня есть тюбик клея звезда. Так. Ага. Ну-ка, давай унты, наверное, или нет, давай перчатки лучше. Или куртку. Давай починим куртку. Опять уже холодно становится. Так, состояние куртки 90%. Так, рацию нужно разобрать тоже. Ну, что-то вот по крафту пока ничего. Возможно, нужны какие-то, может быть, инструменты или, не знаю, что-то еще. Набор какой-то. Но я вот в окрестностях пока ничего не нашел больше. Я вот тут долго уже тусуюсь и все еще темно. Ну, вроде больше ничего нет. Уф, какая стужа. Так, в общем, буду я потихоньку отправляться в сторону. Да, не знаю даже. В какую сторону я теперь не знаю. В какую сторону идти. Но похоже, что нам в сторону вышки и вот этого вот. Вроде вот это у нас замерзшее болото, что ли, что-то вроде было такое. В общем, в ту сторону идем, в сторону вышки, и выйдем, наверное, снова к порту. Не знаю, как-то надо добраться до этого путепровода. Не знаю, где он, только вот найти надо его. Я еще один баг обнаружил. Вот такое вот приключилось у нас. Ну и добыча заодно. Нифига себе. Че, пуля непробиваемая? Ха. Олень. Фига себе трофей. Мясо оленя. Рог оленя. Шкура оленя. Свежие кишки. Конечно же, куда же без кишок. Что-то мне нехорошо. Так, нашел какой-то вагон. Давай же, черт. Ну, блин, ветрено. Что теперь делать?
Надо развести костер. Она сейчас умрет. Да. Дело дрянь. Ничего полезного, кроме металлолома. Черт, надо куда-то все это дело. Надо куда-то сделать костер. Везде ветрено. Вот, блин. Влип. Влип, короче, влип. Итак, господа, наконец-то я нашел, видимо, вход в тот самый путепровод, о котором говорилось. Если найти ту самую пилораму, на которой я был, и возле нее которое озеро, там еще вышка, если от озера найти, ну вот примерно в 3 часа дня, как сейчас, то нужно взять чуть правее, чуть левее от солнца, немного повернуть налево и идти прям, получается, в южном направлении. В итоге я вышел на ЖД, вот пути, где вагоны. Если, в общем-то, найти ЖД, то до пути и пройти по ним, то точно так же можно и прийти вот в железнодорожный тоннель. Ну и здесь, видимо, будет уже вход в путепровод наш, нужный нам. Я, кстати говоря, уже возвращался снова на метеостанцию, чтобы поспать, согреться и так далее. Побринчал на гитарке. Так, здесь, походу, ничего нет. И здесь нет. Морозит. Да, морозит тебя, блин, постоянно. Морозный ты наш. Так, сейчас придется... Чё, блядь? Блядь! Здесь, вверх! Блядь! Чуть сожрали, мать вашу. Волчары, блин. Фу. Вот, блин, влип. Ну ходи, чё ты застрял-то? Запрыгнуть не можешь, перешагнуть? Застрял, да. Потолок мешает ему. Ну, возможно, это локация Юпитера, ну или не знаю, или часть с нее перенесли, потому как тоннель прям с Юпитера. Ну, эти контролеры еще, там получается слева двери, и там электры были, решетка, тут с контролером была, это, ну, сюжетная хрень. Так, там походу еще есть. Так, блин, здесь нельзя костер делать. Что делать? Как же быть? Я же замерзну. Что за хрень? Ну, надеюсь,
Бочки меня спасут. Если что, попробуем здесь костер забацать. О, получилось. Там, походу, еще много волков. Да, место, конечно, так себе. Твою мать. Тварь, а? Укусила. Укусила меня, блядь. Укусила. Да, наверное, лучше их сначала перестрелять, а потом уже костром заниматься. Но хотя вроде больше нет никого. Да, однозначно есть смысл здесь костер делать, потому как здесь и от ветра есть укрытие. И, как я сейчас понял, должно. по-любому тут что-то получится найти Сейчас в этих ящиках. будет тепло. Сохранились. Согреемся и обшарим все эти ящики. Так, ну что, пора и проверить все эти ящики. Так, ну, не особо везет, правда. Что-то непонятно, как их сделали. То лутаются, то нет. Где они правильно лутаются, непонятно. Пусто, пусто, везде пусто. Угу. Спички, фильтр старый и патроны. Дробик. Так, это что у нас тут? Это может пригодиться. Короче, разбил, называется, 2 ящика, и нож у меня, короче, кончился. Теперь у меня ножа нет, блин. Кстати, один раз я где-то находил нож, но почему-то его сейчас нету. Может быть, куда-то оставил? Не знаю. О, тюбик клея. Полезная вещь. Много чего может починить. Ну, походу здесь тоже пусто. Так, вот решеточка. И куда-то входим. Вот вправо есть проход, и тут вот даже, смотри-ка, буржуйка есть. О, вот это дело.
Вот это дело хорошее, дело хорошее. Забьем на полную буржуечку и тут и сохранимся. Так, Не сейчас погреемся. должно. Отлично. Так, можем подкрепиться мяском. С факелом, конечно, еще непонятка. Почему-то он тухнет все равно. Так. Полезности. Пустая банка какая-то. Так, ладно. Изолента. Донесение. Вот тухнет и все, чё не поделаешь. Ладно, заберем. Донесение. Доклада о повышенном радиационном фоне в путепроводе вследствие перевозки ядерного топлива. О как. Да, без факела, конечно. Хреново будет. Вообще ничего не видно, наверное, будет вообще на видосе. Давайте так, друзья. На этом моменте серию мы приостановимся. Приостановимся. Инфекция? От чего? Сейчас уже все приготовленное. Блин, может вода была? Там вода, походу, была эта, которую я отсюда взял. У меня же всегда была очищенная, которую... из снега, которая... Блинский. Ладно, давайте на этом приостановимся действительно и продолжим в следующей серии. Я постараюсь найти решение с этим факелом. И продолжим уже по путепроводу. Надо еще найти, где это все, куда идти. Нам вообще в путепроводе нужно найти детали.
которых, я думаю, здесь сложно будет найти без света. Поэтому по-любому нужен свет. Ну и спасибо за просмотр. Нажимайте палец вверх. Спасибо за внимание и пока.